Мне приснился парковский сон. Кто-то в уши заливает гудрон, кто-то мнет мое тощее тело и повторяет за дело, за дело. Кто-то буравит мой позвоночник и отвечает заочно, заочно. Кто-то твердит, глотая слюну. Я не пойму его, я не пойму. Что-то густое мне льется на шею. В это, товарищи, я не поверю. Длинные руки старательно греют сонную жизнь, конечно, евреи. Пакостно смотрят фигуру мою и с наслаждением мне в глазик плюют. Утром проснулся в холодном поту, кошки устало подкрались ко рту. Кончился черный противный гудрон. Вот наша жизнь, тоже панковский сон. Спасибо.